Когда от осознаний сносит крышу, когда от холода Бродскому горбат, когда стихи не пишутся, а пишет их кто-то за тебя строками в ряд, когда остатки запоздалой злости вдруг накрывают, разрывая аврис скул, когда так тесно в прошлого коросте, что ты ломаешь под собой трещащий стул, когда бессмысленно перетекает время, и гул сомнений снова ломится в виски. Как хочется тогда убить то семя, что проросло внутри, абсурду вопреки.